Диалог, не слышали. планов очень много, есть насущные вопросы. Вот первый вопрос мы сейчас уже решаем. Просто мы делаем то, что и делали. Я вот о чем говорю. Есть мы. Понимаете, я, почему я настаиваю на том, что есть мы, постоянно повторяю. У нас психология все это время была другая. Мы не знали, что есть мы. Мы, мы знали, что мы есть, мы пришли, нам скажут, что делать. Почему я немножечко насторожен отношусь и к органам и все. А нам не говорят, что делать. Вот мы каждый день ходим и смотрим. А скажут, не скажут. Но не скажут, пошли, пока уже не идет точка кипения, не идет взрыв. Люди понимают все, так больше нельзя. А зачем до этого доводить? Если мы не нравится что-то, сейчас озвучили уже несколько вопросов, с которыми общественность не согласна, майдан не согласен. Эти вопросы будем решать, решать в обращениях, решать в пикетах. Для этого я предложение было такое: нам нужно координироваться в первую очередь. Просто такой координационный центр назвать или информационный центр. Я, например, предложила свои услуги, то есть мы уже обменялись телефонами. Кто не ставил свой телефон, потом подойдете и оставите. А, то есть я предложила свои услуги, что всю информацию мы рассылаем людям, когда, где, какой пикет, потому что э, было много возмущений, почему не сказали, почему вот не знали, но иногда мы и сами не знаем, когда какая акция. А как это будет происходить? Есть предложение по усовершенствованию? Давайте. Я... У нас есть такая схема, она работает давно. Есть активисты, есть люди, которым доверяют. Хотите их назвать официальной какой-то должностью? Но мы против, мы сами против. я не хочу никакой не должности. У нас есть люди, которые вы сами знаете, мы за это отвечаем. Вот я там за информацию, за оповещение. Вот, вы знаете, и за то, что обратная связь. Я свой телефон тоже там даю, спрашивайте, уточняйте, если что надо. Мы координируемся, мы собираемся, мы здесь. Мы это те, которые сегодня пришли на Майдан. Те, которые придут завтра на Майдан. Нету тех, что были вчера, будут те, что сегодня. Мы постоянно меняемся. Есть костяк, но есть разный состав. Но мы действуем. Я это к тому, что очень много раз говорю, а как? А без, без этого же нельзя. Нам же нужен какой-то орган, чтобы они обязательно собирались, чтобы они обязательно отчитывались. Если этот орган действует, здесь способность помогает, да. Но если это опять орган, извините, кто помнит экспортную раду, если это орган, который мы будем три часа сидеть, а нам будут говорить просто, а, а вы, мы грамматика, а вы не грамматика, а вы такая рада, из-за этого три часа только разговор идет, а работы нет. И это будет орган, который будет тормозить нашу работу. И даже морально мы будем сидеть и ждать, а нам этот орган скажет, что нам нужно идти пикетировать или не скажет. Да мы сами это решим. Это нас больше будет тормозить. Если орган будет другой, вот тут есть предложение по созданию, да, ну там Женя говорила, что нужно выбросить ну, людей, которые...